Как нам говорили, что мы будем только как бы в Винницкой области. Но ну, так получилось, что выехали. Ну, обучение у меня приходило как бы недолго. Мы там покопали окопы, вот, а ходили ну, в наряды. Заступали еще в наряды. В нарядах ну, охраняли кто подстанции, кто на мосту стоял. Такой. В Харьковской области 22 сентября мы ну, приехали, окопы, блиндажи строили. Ну, блиндажи увидел, да, я с одного таком жил. Ну, железнобетонный, да, это по Терновой, село терновой Ну, окопы не было, вода заливала постоянно. Ну и блиндаж также заливал. То есть, ну, недоделанно. Наверное, денег не хватало и рабочих сил. Молодежь, молодежь, молодежи очень мало было. Ну, как бы, ну, вы знаете, каждый свой. Я, мне 52, я уже ищу со мной молодежь, как бы, и не, не очень. Как бы. Меня в плен взял 23 мая в блиндаже. То есть там позиций не было, только два. Ну, два блиндажа было. Вот. Ну, прилеты. Забросали гранатами. Ранены были. Вот. И так нас взяли в плен, Предложили сдаться, мы сдались. Позиции, позиции не было. Я не знаю, для чего там. Так, ну, сделали. То есть два блиндажа. Один на восемь человек, второй на три человека. Все. Нам... Чтобы мы встретили, у нас будет менять. То есть второе подразделение у нас 20 э, мая должны были ну, вывести, мы должны были выехать. Медицинскую помощь, э, ну, где мы сейчас э, живем, вот, ну, там хорошо обращаются, сделали, то есть э, три осколка вытащили. Вот, все зажило, кормят, все хорошо.